Ну что, я в Лаосе, собственно, что тут можно сказать? Этот конь едет замечательно, вопросов никаких. Так будет его жалко убить, а все вот это вот. Типа, вот там вот кусочек дороги и все остальное вот это вот убитое. Вот кусочек дороги. Там вдалеке вообще какие-то километры 3, не знаю, 4. Нету никого, и вот эта вот вся пыль, песок, это везде в глаза, повсюду летит. Ой, страх. Пейзаж, конечно, немножко отличается от Вьетнама. Здесь прям горы, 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 горы. Ну как, холмы, горы, все вместе. Какие-то вот здесь интересные родственники камышей. В Вьетнаме такого не видел. Ой, блин. О, едет представитель тяжелогрузов. Да. Мне кажется, здесь все-таки... О, блин. Ну ладно, еще здесь немного пыли, неплохо. Народу здесь, что самое интересное, больше, чем, наверное, в 11 раз меньше. Короче, в 11 раз меньше, чем в Вьетнаме. В Вьетнаме там под 100 миллионов, здесь буквально, дай боже, 8. Так что интересные пейзажи. Вокруг никого, только козы. Солнце шпарит. Тут жарче, чем в Вьетнаме. Выхода к морю нет. И все на непонятном языке. Блин, ну в Вьетнаме хотя бы можно прочитать, попытаться как-то написать, а тут просто иероглифы, это все фигня. Ну что, надо ехать дальше. Надеюсь, не совсем обожгу их. Остальное все вроде позакрывал. Ну, тут, конечно, не очень видно, но вообще-то чем-то напоминает американские прерии. Это, кстати, по идее, школа. Потому что я проезжал подобную, и там, блин, ну, прям было написано, что школа по-английски, вот, но выглядело все примерно так же. Вот, народ вообще живет в своем укладе. Чисто деревянные домишки какие-то, непонятные постройки. Бывает вообще очень высокие, как вот этот вот. Почему, непонятно. Ну и все понятное дело, что написано на каком-то вот этом языке, что хрен пойми. Блин, случается и такое, досада. Вот дорога, блин, там вся она в пыли, в песке, блин, с таким слоем. Ну, короче, навернулся, что поделать. Минус зеркало там, пластик весь, мое. И это все полетело. Тут что-то непонятное капает, нога там куда-то залетела. Сам удолбался. Блин, тогда сходно, а? Штаны. Тут тоже. Эх. Вечером не отдых. Вечером, блин, придется все это себя выправлять. Ну что, это у нас Лаос, город Салаван. Все, блин, написано на их местном языке, ни хрена непонятно. Время сейчас что-то около 5, точно не скажу. Что это вот местные способы оплаты телефона. Там обычно сидит девочка с терминалом удаленным. И подъезжаешь, там, не знаю, один оператор, несколько, и кидаешь бабосики. Я тут нахожусь, в принципе, не в центре, но, что называется, недалеко от окраины. Вот. Народ тусит. Кафешек почти нету. Зато много магазинчиков обычных, ну, просто, в которые всякие напиточки там, всякие расходнички. О, собака. Ну, что-то типа вот это вот центр города и Яманау, это чисто деревня. Тут, в принципе-то, ничего особенного. Я не знаю, здесь что есть вообще. Вроде какие-то магазины работают, да. А, кстати, что самое интересное увидел сейчас. Сидят дамочки, ну где-то вот. Отсюда, может, видно, вон там, где вот этот парк, где у меня камера, вот так вот, примерно за пальцем. Там две примерно подряд дамочки сидят. И я так понимаю, это пополнение телефона. У них просто какие-то надписи и терминал. Удаленная плата. Забавно.
О, кстати, вот это вот самое интересное. У них вот такие вот мотоблоки постоянно встречаются. Я видел, когда ехал, особенно по самой, что называется, внешней части Лаоса. Очень много. Люди все спрашивают, как жир-то это самое скинуть-то, похудеть. Блин, все просто. Берете мотоцикл, значит, и это самое. И прям вот, что называется, теряете, теряете весь жир. Да, конечно, после того, как на мотоцикле прокатился, у меня появились заметные дырки на штанах. Вот. И на заднице тоже, конечно, после тех камней. К слову, здесь еще есть такая вот миринда клубничная. Пожалуй, это, наверное, одно из тех, что неплохо на вкус. Остальное что-то не рискую даже брать. Короче, ремонт полевой. Нет у меня ничего подходящего. Я взял вот это. Просто от подушки. Нарезал на лохмотья такие. И сейчас буду фиксить. Вот и все, блин. Полевой ремонт. Пылевой.